air. Do you understand? То есть холод и жар When air – это не природа mixed воздуха. with the ice, then you are feeling cold. Что когда, And when this air mixed with the heat, когда воздух смешивается с холодом или жаром, тогда вы чувствуете там холод или жар. air, air means that there are two things there. H2O. Воздух Oxygen is there. – это кислород. Oxygen is there. But what is the nature of the air? Ну, какова природа We are воздуха? saying today air is hot. Например, мы говорим, сегодня жарко или холодно. Actually, this air, when touch with the heat Когда air, воздух then are feeling hot. касается, соприкасается And с when жаром, air тогда мы mixed чувствуем with the ice, жар. А когда then you воздух feeling cold. касается с холодом, тогда мы чувствуем холод. But air you can feel. То есть мы чувствуем этот воздух, такой Air, процесс. air has, you cannot see the form of air. Вы не видите формы You воздуха, cannot see the form of light. вы не видите форму What is the света. form of light? Какая форма у света? Нету So формы. in this way, how to worship to light, how to worship to air? Поэтому как же можно поклоняться свету, как можно поклоняться This is воздуху? in the same way, if you worship to Lord, Таким же образом, когда вы поклоняетесь the Господу, need is what? Image. необходим образ, форма. Then, you have shadow. Например, у The вас shadow is есть coming тень. from where? Откуда она возникает? От вашего тела. Then, you have body, so the shadow is. У вас есть тело, и поэтому Without есть body, тень. how possible shadow will come? Без тела как вот тень может возникнуть? In the same way, God Также. has form. У Господа есть форма. God is not formless. Он не бесформенный. He is not in that. Он не неракар. Because you cannot meditate that which has no Мы не можем медитировать formless. на то, Ниракар у чего is нет формы. Then only you can, that is called feel. То есть Анубхав кар. можно просто что-то почувствовать. That's the air. Например, воздух. You feel air. Вы чувствуете воздух. In the same way, those Shastra, Ved, Puran, Upasimad, Bhagavad Gita, everything, Krishna also says, I am Nirakar. Кришна тоже иногда говорит, я неракар, бесформенный. I am Nirakar means Что это I have no значит? form. У меня нет формы. He's saying Bhagavad Gita also someone is saying in В this. Бхагавад-гите That is также his говорится Brahma, об этом. effulgence. То есть он говорит о своем аспекте брамане, сиянии. So, Srimad Bhagavatam very clearly explains this thing, this way. Vadanti tattva vidasatam jaj ganamadyam brahmeti parmatti bhagavaniti sabdati. He has one, but he Он has один. three aspects. Но у него три аспекта. Tridharma Prakasha. Those are Gyanis, they are thinking he is effulgence. Я не думаю, что он Actually, these сияние. effulgence were light coming from his body. Это сияние, свет исходит от его Bodily тела. Это сияние его тела. Effulgence. He Сияние. has body, but the effulgence coming. У него есть тело, поэтому есть сияние, If he которое has no body, исходит от тела. А если бы No не было form. тела, не было How the формы, effulgence coming? то откуда бы это сияние исходило? You try to understand this thing. Попробуйте это понять. So, Badantar Vidastan Jaj Gyanamadhyam Brahma. So, Gyanis, according to the knowledge, they are thinking this is Brahma, effulgence. Actually, this effulgence coming from his body. То есть сияние исходит от тела, Brahma Jyoti. Брамаджоти. और परमात्मा सुपर सोल, А Параматма, сверхдуша, he resides in the every atom. она пребывает в каждом атоме. ये परमात्मा Это Параматма, सुपर सोल, сверхдуша. every atom. В каждом атоме. कण कण में he resides in every atom. Atom, Сверхдуша пребывает в каждом атоме. that is called परमात्मा. И это Параматма. भगवान सरस्वती जमा, which भगवान Тот, кто Бхагаван, that time he has 6
opulence. У него есть वही 6 से достояний. समग्र जैसा श्री ज्ञान वैराग्य से तो ब्रह्मवादी they are meditating what is that? И правовади, на что они медитируют? На сияние. That is this light. То есть вот свет, на этот свет, Actually, сияние. when you meditate, need form. На самом деле, когда вы медитируете, необходима форма какая-то. You try to understand. Попробуйте это I понять. have beautiful Krishna. Same way Krishna says, I have beautiful form. Также Кришна говорит, у меня есть прекрасный Да? образ. Then Krishna manifests his universal form. И Кришна Высоко. проявляет свой вселенский облик. Arjuna said, И Арджуна увидел его. universal form. Вселенский облик Кришны. So that means those who are saying the Brahma, Lord has no form, Поэтому те, кто говорят, что у this is Господа not a нет perfect формы, philosophy. это несовершенная философия. Lord has form, body has. У Господа For есть this форма, regard, he has effulgence. поэтому от него исходит сияние. Effulgence coming from it. Сияние исходит от тела, Brahma Jyoti. Брахма-джьоти. So this is understand? Yeah, but it cannot be like Swarupa of Jiva, you know, like Huh? different Jivas they have like some Jiva is the devotee of Lord Ramachandra, some of Lord Krishna, and it Then they cannot accord- be like Swarupa of some Jiva to be worship Brahma, it cannot be. Again you will Yeah, because it's difficult topic for me, you know, like I cannot clear understand this. That is the rasa vichar. Brahma has no rasa. То есть у Брамана нет расы. Every Нет. jiva has some rasa. То есть Oh, Брахма how это do that? нейтральное. как бы. Там, Even the jiva, that is jivas, is they have to be served to them. то есть джива, они служат. Yeah? Да, кому служат? Jivas coming from higher. Откуда исходят дживы? Mami bangso jivo loke jivo bhutto sanatana. So says all the limits they are my eternal, the eternal person. All the jivas they are my part and parcel. Господь говорит, все дживы это мои частички. So which jivas? How possible jiva is the part and parcel of Brahma? А как джива может быть частичкой сияния Брамана? Brahma the effulgence. Браман это сияние. You come in the Srimad Bhagavad Gita, this conclusion, Krishna says, Шримад all Бхагавад-гите the говорит, living Кришна говорит, entities, they are my part and parcel. все живые And существа это мои eternal частички, они вечные и трансцендентные. But Bhaktivinoda Thakur, some jiva they are neutral. Say, Бхактивинода they Тхакур have говорит, no to serve to Lord. So they want to merge in Brahma. некоторые дживы нейтральные. That is called the Brahma Gata Jiva. Это They Брахма-гата want, дживы. they want to merge in Brahma, they want to stay in there. Они хотят слиться с Without Браманом, не хотят никакого служения. Actually, what is that doing? As like Kuma, they are just they also staying in there. Это как кома. Ramanujarya also explained in this way. Рамануджачарья это объясняет. Ramanujarya, he explained this. Он объясняет If you это. drop the one piece of stone Если вы бросите камень in the water, в воду, the stone staying under the water. камень будет под водой, Stone will not transfer in water. и он не превратится в воду. Understand? In the same way, those jivas merge in Brahma. Таким же образом, те They are дживы, staying in the, которые as like stone. входят в Браман, они там как камни пребывают. These are, in the effulgence, they are staying. То есть вот находятся в этом сиянии. Шиванский. No, I just want to understand. It can be like final position of this jiva, like maybe they can be there and like, you know, some jiva. Maybe they, Some jivas they are they staying don't in the want Brahma, to- in the effulgence of the Lord, they are Brahmagata jiva. But Tatastha Shakti is not this Brahma Jyoti Buddha. Tatastha Shakti it's not Brahma Some Jyoti. jiva jiva in there, because those are santara, short. I mean, Tatastha Shakti and Brahma Jyoti is not the same. Shakti is another thing. Shakti is a potential. Татастха Шакти это энергия. То есть я спросила, Татастха Шакти и Брахма Джьоти это одно и то же? Ну как бы там? Shakti are these are not same thing. То есть Шакти и Брахма Брахма Джьоти Джьоти. разные. Браман это просто сияние. Jyoti means effulgence.
Someone told that Brahma Jyoti is like made of jivas, like Made they of shine, jivas. it's like many jivas, Or they they are shine. confusing, they not understand. But they It's understand just another way. light from body of Lord. What is the Brahma Jyoti? Что такое Брамаджоти? Effulgence of the body. Это сияние от тела Бога. То есть это кто-то Да? говорил, что Брамаджоти это как дживы, вот они сияют все, то есть это не так, Illuminate. это разные вещи. Просто сияние, а джива это другое уже. We are saying these are Те, кто говорят так, ничего не because понимают, these transcendental things, потому что это трансцендентное, aprakita vastu. пракрита васу, Not сверхчеловеческое. understand just кто the не knowledge понимает. of the scriptures. Они просто там начитались чего-то. Eh? These are things. So jivas also, some jivas they have, that is called neutral rasa. Но некоторые дживы, они нейтральной расе. That is called shanta. They don't want to serve. Они в шанта-расе, они не хотят служить. And mostly Могут отправиться туда. demons. То есть Those are большинство against the демонов, Lord. те, Lord кто killed против him Господа, and put in that the place. они попадают в то место. 30 minutes. Huh? 30 minutes before. Understand? Понимаете? Eh? Mukti, Brahma Jyoti, Mukti, actually this is the thing. Bhakti Prakan Kesava, that is the place of Демон. offenders, aparadhi, those who are killed by Lord Vishnu. Брахма Джути, это Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж So why объясняет, the normal это person место will go there? оскорбителей, демонов, которых убил Кришна. Yeah? Bhakti Prakan Kesava Goswami Поэтому зачем Maharaj туда идти? in this Granth also explained this. Who is the Bhakti Prakan- intelligent person? Go to the place of Кешава Госвами those who are Махарадж. demons killed by Lord Sri Hari. Harina Hata. Those who killed by Lord Sri Hari. Бхакти Прагьян They Кешава are Госвами sleeping. Махарадж. Он говорит то, что вот это место Брамаджоти, это там Normal находятся person will go демоны, to the jail. которых убил Господь. Well, no, I want to Это stay как in the тюрьма. jail. То есть вы хотите в тюрьму отправиться. What do you want? Чего вы хотите? To actually Brahma Jyoti Dvasya, this is the one kinds of their punishment. То есть попадание в Брамаджоти это один из видов наказания. What the punishment? Who is? Что за Those who наказание? want not to serve nothing. Те, кто не okay, хочет служения, хорошо, находись What там. do you do? Что делать? Actually, that place is called the Видите? demon. Those who killed by Lord Sri То Hari. есть это место демонов, которых убил Господь Шри Хари. Также говорят, что когда Кришна убивает демона, получает милость, Usually we are saying that when Lord killing demons, they achieving liberation and like mercy. Нира, Those jivas killed by Lord Ниграха. Vishnu get liberation, mukti. That mukti is that this one. Да, вот это вот мукти есть. That mukti. It's Same better in than there. hell. Лучше, чем ад. А они That is- оттуда вернутся из They are not Брамаджоти? feeling any happiness or unhappiness. Они там не чувствуют ни счастья, ни Mukti несчастья. also 5 types of mukti. То есть это такой из видов освобождения. She's asking, can they come back? Huh? Can they come back from Bramajoti? Demons. Demon. They are the jivas. Those are. Те, кто If any живы. devotee will go and return back. То есть, если Ali какой-то Arjun преданный brought- попадет в Брамаджоти, он может That the забрать Brahman оттуда. son in Dwarkapuri, sometimes told this story. Также вот история Шримад в Бхагаватам. Новосибирске, ой, в Красноярске YouTube. В Красноярске как раз Гурудев, когда мы провожали Гурудев, тоже рассказывал эту историю. Как Арджуна, он забрал из Брамаджоти сына Брамана. Как они с Кришной туда попали. So two kinds of mukti again. And it is Brahma Sajja Mukti, another is called Paramatma Sajja Mukti. Есть два вида Paramatma Sajja Mukti, this is very, very как бы dangerous. освобождения. Есть No one- Брахма they Саюджа, cannot do есть that. Параматма Саюджа. Параматма Саюджа, она очень Very опасна, mysterious. потому что это как бы слияние с телом Господа, и там уже навсегда вот живо остаются. Ну, how it possible? Why Lord He allows them to? Lord not allow, they want to go. Они просто хотят. Я спросила, а как Господь А? позволяет им это Которые сделать? не могут это догнать, Understand. понимаешь? Потому что всякие Но это желания. получается, это сварупа этой дживы, почему она там остается? Получается, это ее кто? Ну, у нее такая сварупа, да?
Ну, или он учитывает наше Если она желание. чувствует, она не может вернуться, значит, будет Ну, её Бог место, да? учитывает твое желание. Ты хочешь, не по сварухе, может быть. This she confused about this coming to body of. Huh? She's confusing like about this liberation Paramatma Sayuja. Why like so? That means that this jiva has no swarupa. Are you have Sarup, but you want to stay there as like stone, stay there. But why Lord wow? If you cannot come back like from that place, like means this is your place, not from this. This is not your place. In America, those who are what is called staying in the jail, sometimes they don't want to come here. They want to stay there. В Америке есть такие тюрьмы, там люди, они не хотят выходить оттуда, там им нравится. Understand? Because they are thinking, or here is no need to work, nothing, eating, Работать не sleeping. надо, ешь, спишь нормально, If you come комфортно. out, then you have to work. А если выйти, то придется работать. So some also they saying this. Sometimes people, some American jail, they have many kinds of facilities. That facility you cannot get in your house. Sorry, Understand? Huh? I could not hear. Not here to hurt you. He was No, but speaking. Gurudev, from Paramattha Sayuja, even they cannot come to material world, like nothing, just. Just interesting. So give up your Yogis they are going. meditation. Actually, those are yogis. Yog prasad they want to go. То есть те, кто йогой занимается, они вот туда хотят That is попасть. Вот слиться с Nirvi телом Господа, Kalpa это Параматма Саюджи называется. Нет Викалпа. Nirvi kalpa brahma. But if they stay there, means they're happy there, yeah? Like they're okay, yeah? I don't know. If Actually, they are, if they are their not. desire. They are not the happiness. They are thinking we'll get happiness, but when they get it, they are just. То есть им кажется, что не получат там счастья. This is your just this is there. Before enter in that Paramatma or Brahma, they are this is that is called one kind of their dream. То есть перед тем, Да, как да. войти в Браман или Параматму, то есть у них вот эта мечта есть. Sometimes your dream comes. То есть What иногда dream? что-то снится. You are eating many things and the stomach full and this. А, они говорят, что эта жизнь нам снится, они так считают. Actually, really, will eat or not? То есть на самом деле In вы your кушаете dream? или нет? Во сне. Nothing. So for the, that is called Jatha Sapnavat, as like the dream. То есть это подобно сну. Understand? In the same way, when the jiva merge in Так же, Brahma когда or живы, Paramatma, сливается с Браманом или that time no Параматмой. sukhamasti, no dukhamasti. Там нет Not, ни счастья, not ни feeling happiness, ни not несчастья. feeling unhappiness. Just Чувствуют feeling несчастье или unconscious. несчастье. То есть они вот как бы в бессознательном Before going, they состоянии. are thinking, or you get happiness. This actually, this is not true. Перед тем, как туда отправиться, они думают, что там будет счастливая жизнь. Eh? No Because suffering. they cannot understand the transcendental thing. Transcendental things is what? Because just we are giving. Gopis, they feeling separation from Krishna. Вот они чувствуют разлуку с Кришной, Crying for Krishna. плачут по нему. That is their happiness or unhappiness. Это вот счастье для них или несчастье? Happiness. Happiness. Externally Это crying счастье, for то есть Krishna, but internally they are so much feeling Внешне so они much happiness. плачут, но внутри For this испытывают type of счастье. conception, they cannot understand. То есть вот But это the Gopis, they also crying. очень сложно понять. Вот, So вот why они же go плачут. Vrindavan? То зачем во Вриндаван If I will go учиться? now, I will cry. Or one devotee, what is saying? Or she is not here. О, Kamala, she is saying, oh, you are suffering. If you practice, А, you will suffer. Actually, this is not true. там одна преданная, там ей там навязали, что процесс бхакти это вот страдать нужно. Через страдания, If you потом practice bhakti, блаженство bhakti будет. will give all kinds of happiness. Бхакти наоборот счастье дает, все виды Раз. счастья. Наш прасадом. Nice prasadam. Вкусный просад. Nice dancing. Dancing. Singing. Bhakti Песни, not giving танцы, any kinds of пляски. decision on it. То есть освобождение от всех And несчастий, all на kinds самом of деле. disappointment destroy. Для шагнущего. Huh? People, they are doing hard work. Люди, они тяжело Then they трудятся are getting some food. и получают какую-то еду А через devotees? силу. А преданные What they do? танцуют, Dancing. поют, танцуют, еще и Huh? просад You бесплатно. staying sometime Vrindavan. How much money you are getting? То есть во How are you Вриндаване maintain?
Сколько вы зарабатываете? Ну, а как вы там живете вообще? Eh? So, when you compare to others, То есть, если сравнить с другими, eh? You нет. understand? Eh? So, Always place to stay, always просад, free. get Все получаете. because bhakti is nature. Потому что такова Desagni природа and бхакти. subhada. Клешагни All шубада. your clays dukkha, unable to destroy. То есть все его виды клешей, то есть несчастья будут уничтожены. Eh? And subhada, all kinds of И шубада. Не, пожалуйста. Ай. Chalo.